Министерство разработало, мы соглашение заключаем с техническими вузами. На повестке вопросы социально-экономического развития Ингушетии. Подробности встречи главы региона с сенатором и депутатами в начале выпуска. Включаем масс, восстанавливаем ручной газ. Армия-2020. Военный форум всероссийского масштаба. Танки, гаубицы и минометы. Артиллерийцы провели экскурсию по войсковой части в Троицком. Со своей стороны министерство готово оказать любую посильную помощь в транспортировке наших граждан на территорию Республики Ингушетия в случае необходимости. Водитель погиб, 7 пассажиров доставлены в больницу. Микроавтобус Назрань-Астрахань попал в ДТП. Расскажем подробности. Как у вас дела обстоят именно противопожарных? У нас ежегодно они приходят, проверяют. В настоящее время у нас был полностью проведен ремонт. Проверка 4-й школы Назрани за 4 дня до начала нового учебного года. Насколько готовы образовательные учреждения к 1 сентября? Единороссы возглавили комиссию. Удивительно, как простые куски овечьей шерсти превращаются в такие красивые предметы. Войлок в каждый дом. Выставка на курорте Арымхим или попробуй себя в войлочном ремесле. Расскажем, кто после мастер-класса научился делать из стенок. На телеканале «Ингушетия», новости 24. Здравствуйте. Приоритетные шаги, направленные на дальнейшее социально-экономическое развитие Ингушетии, обсудил глава республики Махмуд Али Калиматов в Москве с председателем регионального правительства Владимиром Сластениным, сенатором Биланом Хамчиевым и депутатами Госдумы Алиханом Харсиевым и Юша Газгиреевым. Подробности встречи в нашем материале. В ходе беседы, прошедшей накануне в постоянном представительстве Ингушетии при президенте России, обсуждались вопросы реализации региональных и федеральных программ, улучшения качества жизни людей, действенности мер по повышению эффективности бюджетных расходов, укрепления производственной системы региона и другие приоритетные задачи. Так глава Ингушетии отметил значимые результаты, достигнутые в части экономии бюджета региона и сокращения кредиторской задолженности. Главное сейчас – постепенно выйти на дорогу абсолютной прозрачности экономики, подчеркнул он. Важным, по словам Махмуда Али Калиматова, на пути к выходу на новый уровень жизни в республике является развитие агропромышленного комплекса и наращивание собственных производств внутри региона. На поддержку этих отраслей, особенно сельского хозяйства, сейчас направляется большой объем ресурсов, и мы ждем высокой урожайности в прямом и переносном смыслах, добавил глава Ингушетии. Внимание присутствующие уделили и сфере, которая сегодня претерпевает позитивные изменения, в сфере образования. В частности, речь зашла об итогах проведения ЕГЭ и квотирования приема на целевое обучение, которое власти намерены значительно переориентировать с акцентом на техническое направление. С 2021 года министерство разработало, мы соглашение заключаем с техническими вузами. Политех, информационных технологий, айтишные, информационные, авиационный институт. Только с ними, более 200 у нас целевых мест. Отдельной темой встречи послужила подготовка к 250-летию единения Ингушетии и России, которая из-за эпидемии нового коронавируса была перенесена на октябрь. Участники обсуждения поделились своими взглядами на то, как должны пройти главные мероприятия, а также разделили зоны организационной ответственности. Каждый выразил желание и готовность внести свой вклад в подготовку празднования исторически важной даты для Ингушетии и всей России. Хава Султыгова, новости 24. Лучшие экземпляры боевой техники, полевая каша и заряд армейского настроения. В республике, как и по всей России, проходит военно-технический форум «Армия-2020». На территории войсковой части 64670 в Троицком будущих защитников Отечества, юноармейцев и всех желающих знакомят с военной техникой на практике показывают все тонкости службы в армии. Репортаж Зелимхана Калоева. Гордость российского вооружения. Самоходная 203-мм 2С7 «Малка». Предназначена для уничтожения тылов и долговременных оборонительных сооружений. Дальность стрельбы почти 38 километров. Новейшие разработки, самая современная техника и вооружение, грозные боевые машины. Все это представлено на военно-техническом форуме «Армия-2020». Можно не только смотреть, а даже заглянуть вовнутрь и представить себя настоящим танкистом. Включаем масс, восстанавливаем ручной газ. Здесь объясняют, рассказывают и гордятся мощью российской армии. После этой экскурсии ребята точно заинтересовались военным делом.
Мне очень сильно понравился минометчик. А кем ты хочешь стать в будущем? Танкистом. Зянь голышка, что баргейт без умбурса, БТР, чахна, что хоздаться. Талха, что баргене, ханяцун с боевой техникой, что с барген, что гектор хосхитацию. И танк, что гектор хосхитацию. Проверенные временем образцы техники, десятки экспонатов от гаубицы, Тигра, Искандера до Тюльпана. Боевой цветок – самый мощный миномет в мире. Тюльпан способен уничтожить практически любое укрепление. Сегодня ему нет аналогов на планете. Еще одна гордость – самоходная гаубица. Массой она 42 тонны. Экипаж составляет 5 человек. Командир орудия, наводчик, механик-водитель, заряжающий. То есть это 2 заряжающих, снарядный и зарядный. И 2 номера расчета, работающие с грунта. Также, которые подают снаряд и заряд. Военно-технический форум – это площадка для будущих призывников. Здесь они могут познакомиться с военным бытом, отведать солдатской каши, посидеть за рулем миномета, рассмотреть в деталях винтовку и, главное, понимать, чего ждать от службы в армии. Разрешите от имени главы Республики Ингушетия Махмуд Али Макшарибовича Калиматова и от правительства сердечно приветствовать личный состав бригады и гостей сегодняшнего мероприятия. Мы рады приветствовать вас на уникальном событии в масштабах Вооруженных сил Российской Федерации на 6-м международном военно-техническом форуме «Армия-2020». В это непростое время оборонный комплекс Российской Федерации в очередной раз готов показать на 70 площадках по всей стране всю мощь вооруженных сил и дать каждому желающему воочию убедиться в несокрушимости нашей армии. Данный форум, я считаю, с точки зрения нашего министерства, это хорошая стезя для военно-патриотического, духовно-нравственного воспитания подрастающей молодежи. Хочу поблагодарить командование бригады за предоставленную возможность участия в данном мероприятии и поздравить всех присутствующих с открытием форума 2020. После открытия форума и официальной части почетные гости отправляются на экскурсию, ведь такое увидишь не каждый день. Также по приглашению командования артиллерийской бригады Минобороны в форуме принимает участие управление Росгвардии по Ингушетии. Представлены образцы техники и вооружения, которые находятся в распоряжении мобильного отряда особого назначения. Чуть больше ярыгин и убойной силы и скорости 700. А рядом легендарные модели гранатометов. Называется гранатомет весом 31 килограмм. Дальность 1700 метров, а максимальная дальность 2100. Рассчитана на 2-3 человека. Демонстрируют будущим защитникам Отечества и технику рукопашного боя. Тем временем на привале уже затопили печку. Время солдатского обеда. Отведать армейскую кашу хотят все. Готовят ее служащие-срочники по неизменному традиционному рецепту. Побольше тушенки. Побольше тушенка, да. Гречка там, как Да, мясо. Форум «Армия-2020» проходит по всей стране. В регионе он продлится еще 2 дня. Если сегодня в числе гостей не так много призывников, то позже в часть прибудут курсанты Горского кадетского корпуса и остальные будущие новобранцы. Впрочем, принять участие могут все желающие и стать ближе к армейской жизни. Зелимхан Калоев, Адам Далаков, Новости 24. Первый вице-премьер республики Михаил Элезов принял участие в режиме видеоконференц-связи в заседании Президиума правительственной комиссии по региональному развитию в Российской Федерации. Совещание прошло под председательством Марата Хуснуллина. На нем обсуждали состояние жилищно-коммунального хозяйства в регионах и подготовку к прохождению осенне-зимнего сезона. По оценке регионального правительства, текущее состояние объектов ЖКХ характеризуется как ветхое, свыше 65% износа инфраструктуры. Остро стоят проблемы с водоснабжением, водоотведением и теплоснабжением. Тем не менее, по программе устойчивого развития сельских поселений региона по линии Минсельхоза ежегодно проводятся мероприятия по улучшению водоснабжения в сельских поселениях. В рамках нацпроекта «Экология» реализуется проект «Чистая вода». На федеральном уровне прорабатывается вопрос разработки проектно-сметной документации и финансирования строительства 5 объектов водного хозяйства, включая водозабор на Ассе и очистные сооружения в Сунже. К осенне-зимнему периоду 2020-2021 годов всеми администрациями муниципальных образований разработаны соответствующие планы подготовительных мероприятий. Общереспубликанский план будет утвержден до конца августа.
Накануне в Астраханской области микроавтобус, следовавший по маршруту Назрань-Астрахань, попал в ДТП. В результате аварии погиб водитель микроавтобуса. 7 пассажиров с различными травмами доставлены в Лиманскую районную больницу. ДТП произошло около 5 часов вечера. По предварительным данным, владелец автобуса, частный перевозчик из Ингушетии, не справился с управлением и скончался на месте. 2 из пострадавших находятся в тяжелом состоянии. Их будут перевозить в другую больницу вертолетом. В настоящее время ведется проверка по факту ДТП. По поручению главы республики наше министерство мониторит ситуацию в режиме онлайн, можно сказать. Вчера мы сразу же связались с Министерством по чрезвычайным ситуациям Астраханской области, выяснили ситуацию. Также поддерживаем связь с родственниками пострадавших и погибшего водителя. Со своей стороны министерство готово оказать любую посильную помощь в транспортировке наших граждан на территорию Республики Ингушетия в случае необходимости. Через мост на Мостовую безопасно, быстро и удобно. В Троицком реконструируют переправу через реку Сунжа. Реновации моста местные жители ждали долго. Средства выделила местная администрация. Старое сооружение окончательно пришло в негодность после подъема уровня реки из-за обильных дождей. Сколько он прослужит после реконструкции? О качестве работ Хава Газикова. Реконструкцию моста на улице Мостовая в Троицком начали 2 недели назад. Работы ведутся по всему периметру объекта. Пока одни занимаются его укреплением, другие приступили к эстетическому преображению сооружения. Средства на ремонт выделила администрация Сунжского района. Без моста местным жителям в этой части поселения приходится тяжко. Это более 5000 человек. Скорой помощи и общественному транспорту приходится проделывать дополнительные несколько километров пути, чтобы доехать до места назначения. Если этот вот закроет, чтобы грузовой машина не наехал, это благодать будет. Рабочие очень красиво, очень хорошо работают. Я смотрел. Я в Сибири работал, в стройках. Газпроме, видел, когда мосты строят. Вот они точно как они строят сейчас. Перекрыли мост еще 4 месяца назад, после стихии. Тогда обильные осадки вызвали подъем уровня реки Сунжа. Настолько, что смыло опоры моста. Передвигаться на нем было рискованно. Сооружение и до того находилось в плачевном состоянии. Ему более 50 лет. Движение одностороннее. Переезжать тяжелой технике на нем запрещено. Он рассчитан только на легковушки. Сейчас рабочие завершают демонтаж опоры моста. Мост играет дальше. Выдержит дольше. Легкая машина, скорая помощь, до 10 тонн машин, любой выдержит. Мелкий ремонт, По словам подрядчика, после реконструкции мост выдержит тяжесть до 10 тонн. Жители проезжали по нему на тяжелой технике с грузом, что в свою очередь тоже стало причиной аварийного моста. Здесь даже устанавливали железную арку, но и это не остановило. Самые инициативные сами же демонтировали ее. Вот здесь был турникет, вот специально, чтобы тяжелые машины не переезжали. А где он сейчас? Ну, кто-то снял их. Это давно уже, годиков 4-5 уже, 20. А все эти 4-5 лет проезжала тяжелая техника? Вот они бесконтрольно не стоят. Но когда мы видели, мы запрещали сюда выезжать на этот мост. Проехать и сейчас можно, но рисковать-то нельзя жизнью. Фуры, ержи, КамАЗ, груженные. Бетономешалка, озвалили. Сейчас у нас есть мост, вот оттуда, хороший мост. Оттуда могут они заезжать и выезжать. Сейчас подрядчики планируют установить новую арку, рассчитав высоту машины скорой помощи и пассажирского автобуса. Здесь также предусмотрели 2 тротуара для пешеходов, проложат асфальт, установят знаки и освещение. Работы планируют завершить в течение недели, чтобы уже в сентябре жители смогли спокойно ездить на работу, отвозить детей в школу и детские сады. Ну а тяжелой технике придется объезжать эту часть поселения по улице Чекалова ради собственной и чужой безопасности, и чтобы мост снова не стал аварийным. Хава Газикова, Диана Дударова, Асхаб Белакиев. Новости 24.
Сегодня исполнилось 7 лет со дня трагической гибели Ахмеда Катиева. Герой России. Это звание ему присвоили посмертно. Был секретарем Республиканского совета безопасности. Он активно претворял в жизнь программу по возвращению к мирной жизни бывших участников НВФ. За 2 года его работы из банд подполья вышло почти 60 человек. Утром 27 августа 2013 года неподалеку от селения Нижние Очелуки неизвестные обстреляли автомобиль, в котором Катиев ехал на работу. Ахмед и его двоюродный брат Руслан погибли от полученных ранений на месте. Следует уточнить, что Катиев с первого дня пребывания на должности секретаря Совета безопасности отказался от бронированной машины и ездил на обычной. Золотая звезда героя была вручена его сыну Руслану, который пошел по стопам отца и работает в уголовном розыске. Считанные дни остаются до старта нового учебного года. В регионе проходит кампания по приемке образовательных учреждений перед 1 сентября. Комиссия инспектирует школы и анализирует их состояние. Так, единороссы и представители родительского комитета проверили готовность Назрановской 4-й школы. Особое внимание уделили соблюдению санитарных норм и противопожарной безопасности. Тамара Хашагульгова расскажет подробнее. Приемка готовности школы – серьезные испытания для руководителей учреждений. Кроме того, в этом году к стандартным критериям добавились новые. Касаются они эпидемиологической безопасности, соблюдения действующих санитарных и гигиенических нормативов, требования к пожарной безопасности, антитеррористическая защищенность и анализ состояния материально-технической базы школ. От внимательного взгляда комиссии не ускользнет ни одна деталь. Как у вас дела обстоят именно противопожарной безопасности? У нас ежегодно они приходят, проверяют. В настоящее время у нас был полностью проведен ремонт. Вот как мы видим, да, пожарная безопасность находится в исправном виде. Никаких замечаний со стороны МЧС. Договор по обслуживанию у нас имеется. Лидия Миржоева тоже в составе комиссии, председатель родительского комитета. В этой школе уже 3 года учится ее дочь. Претензий к тому, как организован процесс обучения, у нее нет. Однако нашлось в этой бочке меда и место для ложки дегтя. Мне хотелось бы, чтобы оргтехнику заменили, так как она уже старая, некоторые компьютеры вышли из строя, чтобы, вот, так как школа очень старая, уже 43 года в школе, чтобы произвели капитальный ремонт, так как строение ветхое, хотя бы новых корпусов, 2-3 корпуса новых пристроили. Уделили внимание непосредственно самим классам. Основные критерии оценки здесь – просторность, освещение и наличие материальной базы. Накопляемость в классе, насколько самая максимальная? Не перегружена, это главное. Учеба учебой, как говорится, обед по расписанию. Заглянула комиссия и в столовую. За раз здесь могут отобедать 150 человек. Однако главный вопрос у проверяющих касается вовсе не количества посадочных мест, а организации горячего питания для учащихся. С 1 по 4 класс, это у нас где-то 450 учащихся, будет организовано горячее питание. Уже утвержденное меню есть, для этого выделенные средства тоже у нас имеется. Назрановская 4-я школа, построенная еще в середине 70-х годов прошлого века, в новом году планирует принять более 800 учащихся. Несмотря на то, что здание старое, во многих нюансах школа может дать фору и многим современным учебным заведениям. Например, дисциплинированности и готовности выполнять все предписанные требования. В настоящее время всеми общеобразовательными организациями Республики Ингушетия заключены договора. То есть Министерство образования и науки Республики Ингушетия выделены средства, да, для приобретения дезинфицирующих средств для рук, для классов. Класса это уже будет до урока и после урока. По словам Мадины Ганежевой, регионального координатора проекта «Единороссов. Новая школа», 4-я Назрановская оснащена всем необходимым. Косметический ремонт тоже проведен. Ритм работы выбран правильный. Потому что здесь, школа, понятное дело, школе уже 43 года, школа довольно-таки старая, но тем не менее сделан косметический ремонт, недочеты есть, но это они везде присутствуют, причем потому что мебель, конечно, старая, хотелось бы обновить. Нет, например, интерактивных досок. Эта проблема существует во всех образовательных учреждениях республики. Учебный год в России традиционно начнется 1 сентября. До этого всех образовательных заведений еще есть время, чтобы устранить недочеты, если комиссия таковые выявит. Тамара Хашагульгова, Ахмед Гандаров, Новости 24.
24 часа в сутки и 7 дней в неделю. Сегодня НТРК Ингушетии отмечает 7 лет в эфире. Наши сотрудники готовят материалы самого разного характера. Проблемы городов и сельских поселений, новости экономики, культурная и духовная жизнь Ингушетии. Обо всем этом узнают зрители не только из самых отдаленных уголков республики и всей России, но и в странах Европы и всего мира. 7 лет – сравнительно небольшой срок вещания. Несмотря на это, компания не раз занимала лидирующие места на различных конкурсах СМИ. Реализация нацпроекта «Экология», проблема вывоза мусора, поддержка экоактивистов. На эти вопросы ответил сегодня министр природных ресурсов и экологии Ингушетии. В Магасе прошла пресс-конференция с Магомедом Евлоевым. Региональные журналисты поднимали самые актуальные темы и интересовались дальнейшими планами работы министерства. Светлана Томова тоже присутствовала. Ровно 100 дней, как Минприроды возглавляет Магомед Евлоев, а значит, считают в министерстве, пора подводить некоторые итоги работы. Экологическая безопасность Ингушетии – главная тема на пресс-конференции, и журналисты не упускают случая задать интересующие их вопросы. Первый из них касается реализации нацпроекта в республике, в частности, касаемо ликвидации мусорных свалок и сохранности лесов. Какие работы ведутся в этом направлении и планы на следующие? На следующий год у нас, например, запланирована ликвидация свалки в городе Молгобек общей площадью 20,8 гектара. Данная свалка является одной из самых крупных в республике. Наша заявка была одобрена. Ликвидация свалки намечена на 2021-2022 года. Общая сумма ликвидации свалки 1 миллиард 319 миллионов. По лесовосстановлению нами в этом году проведена огромная работа. Было посажено около 78 тысяч саженцев на площади 30 гектаров. Данная работа также в следующем году тоже будет продолжена. Также речь зашла и о строительстве мусорного полигона. Планируют ли этот вопрос решить в ближайшее время, интересуются журналисты. По словам начальника экобезопасности, согласно указу президента страны, они должны построить мусороперерабатывающие комплексы. Строить их планировали в разных районах, но свободных земельных участков мало. Тем более, что такие объекты должны возводиться далеко от аэропорта. Мы смогли определить один участок в сторону Лейби-Кюрта, но это верхняя Чулки участок. Он не входит в зону двух аэропортов, и на этом участке мы планируем построить единый объект экотехнопарк. На этом объекте будет, соответственно, полигон и весь комплекс обрабатывающих и перерабатывающих вот этих установок. Естественно, по указу президента мы должны создать инфраструктуру для переработки всех запрещенных к захоронению отходов. Это больше 100 видов отходов. Все отходы, которые имеют полезные фракции, помимо этого на полигоне обязательно надо компостирование делать, то есть и органические отходы как-то перерабатывать. Как утилизируют опасные бытовые отходы – следующий вопрос. В Магасе ежедневно можно наблюдать за тем, как их чаще выбрасывают в общую урну. Будет ли регулироваться этот вопрос министерством? Как отмечают специалисты Минприроды, в столице есть отдельные контейнеры, куда складывают такие отходы. На сегодняшний день все это сделано для того, чтобы организовать и экологическое просвещение, и сформировать экологическую культуру населения, в том числе и по этим ртутным лампам, то есть чтобы их не выбрасывали куда-то на свалки, а уже конкретно туда сбрасывали. У нас ряд организаций есть в республике, на моей памяти наличие лицензии на обращение с первого класса опасности с отходами, это ООО «Интека» у нас и республиканская экологическая компания. Конечно, не обошли стороной и проблему с мусором в республике. Многие жалуются, что региональный оператор не справляется со своими обязанностями и не вывозит мусор в установленный срок. Журналисты интересуются, кто контролирует рекоператора. Дело в том, что у нас на территории нашего субъекта действует с 2018 года, если я не ошибаюсь, единый региональный оператор ООО «Экосистема». Может, я ошибаюсь, но с моей точки зрения он с поставленными задачами не справляется. В этой части еще бытность предыдущего исполняющего обязанности министра был издан соответствующий приказ о расторжении и ведут судебные тяжбы в арбитражном суде нашего субъекта. Предполагается создание 3 региональных операторов, 3 зоны мы хотим сделать, потому что один не справляется. Спрашивают и об экоактивистах, которые участвуют в различных субботниках и мероприятиях. Будут ли им оказывать какую-нибудь материальную помощь? И наши помощники первые, которые по первому нашему зову всегда с удовольствием присоединяются
когда у них какие-то трудности. Мы понимаем, что все наши экоактивисты – это молодые ребята, в основном студенты, которые нигде не работают. И в этой части мы будем оказывать им помощь. И не только помощь, но будем также поощрять. Подводя итоги встречи, руководитель Минприроды отметил, что задач, стоящих перед ведомством, немало. Каждое начатое дело будет доведено до конца. Светлана Томова, Майрбек Мержоев. Новости 24. Сегодня День российского кино, праздник кинематографистов и всех, кто поддерживает и любит кино. В России премьера первого фильма состоялась 15 октября 1908 года. Это была лента режиссера Владимира Ромашкова. Длился первый российский фильм всего 7 минут. Одним из первых полнометражных художественных фильмов, вошедших в золотой фонд советского и мирового кинематографа, стала отечественная лента «Броненосец Потемкин». Ежегодно этой дате посвящают акции, творческие встречи и кинофестивали. К примеру, «Ночь кино» традиционно проходит по всей стране. Этот творческий вечер также отметят на выходных во всех театрах, кинотеатрах и музеях региона. «Войлок в каждый дом». Под таким названием на курорте Арымхи завершилась двухдневная выставка-ярмарка. Мастера ассоциации «Истинг» провели бесплатную серию мастер-классов по валянию войлока. Попробовать свои силы в этом ремесле и окунуться в настоящую атмосферу древности, создаваемую мастерицами рукоделия, мог любой желающий. Чем и воспользовался Муслим Ганиев. Ассортимент, представленный на выставке продукции, впечатляет. Здесь не только ковры из войлока, но и игрушки, блокноты, сумки, фотоальбомы. Трудно представить, что все это сделано из овечьей шерсти. Профессиональный фотограф, педагог по образованию Рената Халил Хаджа эту профессию открыла для себя несколько месяцев назад. Пока была на карантине, успела сделать несколько ковров, а также открыть кружок валяния в лицее, где она работает. Эта работа, можно сказать, что это самореализация. Это мое хобби, которое меня захватило, увлекло и стало приносить мне очень много удовольствия и даже могу сказать, что счастья. Эта технология самая древняя. Когда-то в овчаре падала шерсть с овец, они ее утаптывали, и таким образом появился вообще первый войлочный ковер. То есть он был совершенно естественного происхождения. Валяние шерсти – процесс, требующий не только усидчивости, но и немало сил. На создание только одного такого ковра уходит несколько недель, но итоговый результат того стоит. Удивительно, как простые куски овечьей шерсти превращаются в такие красивые предметы. Для всех тех, кто хочет обучиться этому ремеслу, здесь проводят мастер-классы, показывают азы мастерства. Сами мы валять шерсть не будем, но вам процесс покажем. Для валяния используется овечья шерсть. Ее смачивают горячей водой с разбавленным мылом. После наматывают на круглую доску и крутят в определенное количество минут в каждом направлении. И так несколько дней. Процесс валяния, он происходит как? В 3 этапа. Первый этап у нас по 8 минут, мы его валяем с 4 сторон. То есть эту трубу мы ее накладываем с 4 сторон и валяем сначала по 8 минут, потом по 12 минут и по 15 минут. Валяние шерсти «Истинг» в народе имеет глубокую историю. Этим и раньше, и сейчас занимаются в основном женщины. Отсюда и название «Истинг» от слова «исти», что переводится как «жены». Во время депортации это ремесло было немного забыто. Сейчас его снова возрождают. У нас возникла такая идея проводить регулярно такие мастер-классы народного промысла. Это в дальнейшем и гончарное ремесло будет. Вот. Также, пообщавшись с ассоциацией, мы хотим регулярно проводить такие мастер-классы. Ну и плюс заинтересовать наших отдыхающих. Это же просто отличная возможность хорошо провести время, плюс научиться чему-то новому в этом ремесле. Особое место на выставке занимает одежда из войлока. Пока платье из шерсти представлено в единственном экземпляре, но у мастериц большие планы развить это направление. Несмотря на то, что оно из шерсти очень тонкое, чтобы вот оно получилось таким тонким, мы его валяем на специальном маргеланском шелке, который мы заказываем из Узбекистана. Оценить ингушский войлок смогли и гости республики. Одни уносят с собой только хорошие впечатления, а другие еще и продукцию местных рукодельниц. Ну, всякие разные поделки. Я приобрела блокнот вот, домой. Вчера показывали, как ковры делают. Один этап ковров. Там, получается, скручивали его и катали в 3 этапа.
Первая горная выставка продукции из войлока проходила 2 дня. А для тех, кто побывать на ней не успел, организаторы планируют провести еще не один мастер-класс. Муслим Ганиев, Магомед Белакиев. Новости 24. Через считанные дни Карабулак отметит 25-летие. К юбилейной дате городские власти готовятся основательно. Организованы мероприятия и акции. Одна из них прошла сегодня – это турнир велосипедистов. Покрутить педали на стадион пришли люди разных возрастов, социальных статусов, разной физподготовки. На площадке, несмотря на жару, собралось более десятка велосипедистов. Полоса препятствий, проверка на устойчивость и скоростной забег по кругу должны были определить среди них лучших. Ну, я приехал сюда, потому что сегодня у нас пробег в День города, и я решил принять участие, так как я житель этого города и хочу победить сегодня. Конкурс был интересный, естественно, здесь в основном ребята совсем молодые, да, у них, конечно, преимущество перед нами, это и вес, это и, не знаю, зрение, все. Но мы тоже хотим попробовать, посмотреть, что у нас получится, ну и в конце посмотрим. Это не первое мероприятие, приуроченное к 25-летию Карабулака. До этого местные власти организовали для жителей города турнир по мини-футболу на Кубок главы города. В пятницу жителей ждет интеллектуальный квест, а главные праздничные гуляния пройдут 30 числа в Парке Славы. Празднование Дня города у нас состоится турнир по шахматам и стрельба из лука, если говорить про спортивные мероприятия. А так запланированы еще ряд других культурно-массовых мероприятий. Это концерт, выставка народного творчества, выставка детского рисунка, конкурс стихотворений, вот такие вот планы. Ингушские футболисты Магомед Аздоев и Зелимхан Бакаев вызваны в сборную России на матчи Лиги наций УЕФА. Это относительно новый турнир для европейских сборных. Он заменил большинство товарищеских встреч матчами турнирного значения и обеспечил командам возможность играть с соперниками примерно равного уровня. Ингушские полузащитники на протяжении долгого времени являются ключевыми игроками в своих клубах и регулярно вызываются на матчи сборных. Первую игру подопечные Станислава Черчесова проведут против сборной Сербии 3 сентября на стадионе ВТБ-арена в Москве. Следующий матч пройдет 6 сентября на выезде против Венгрии. И на этом наш выпуск завершен. Оставайтесь на канале Ингушетия.